Она прыгнула первый раз, когда у нее кончилась вторая химия. Лева сказал, что денег на платье свадебное и фату мы тратить не будем, потому что мы борцы за свободу. Всю мою жизнь я слышала рассказы про как я шла в демонстрацию с родителями, как я в тюрьме и как было тяжело. Дайте свободу моему народу! Дайте свободу моему народу! Это было очень тяжело. Мне очень часто казалось, что я убийца, что я страшный человек. В какой-то мере оба невменяемые. С нами тяжело. Существует тонкая очень граница между человеком, который храбрый, который борец, и человеком, который просто фанатик. Всем привет! Это программа «Амазонки 21 века». Она о женщинах, которые ради своей мечты преодолевают тысячи километров и собственные страхи. Сегодня я расскажу вам о Марине Фурман. Девчонке из Киева, которую в 19 лет назвали предателем Родины. Она пережила преследования, аресты, покушения. И все только потому, что хотела быть свободной. Сегодня Марина – исполнительный директор крупнейшей еврейской благотворительной организации. Вместе с командой они строят в Израиле поселения на границе с Египтом и Газой, возводят бомбоубежища, водохранилища, детские площадки, сажают миллионы деревьев. Я приехала в Филадельфию, чтобы встретиться с этой удивительной женщиной. 8 декабря 1987 года. Важная дата в истории советско-американских отношений. В Вашингтоне прошла встреча Михаила Горбачева и Рональда Рейгана, на которой они подписали договор о ликвидации целого класса вооружений – ракет средней и малой дальности. Это был решающий шаг, положивший начало процессу ядерного разоружения. Но мало кто помнит, что накануне встречи двух лидеров на улице Вашингтона вышли 250 тысяч американцев. Они двигались к Белому дому с транспарантами и громкими лозунгами. Дайте свободу моему народу! Дайте свободу моему народу! Откройте ворота! Позвольте им уехать! Так люди поддерживали отказников, то есть советских евреев, которых не выпускали из Союза. Я был совсем молод и боролся за права евреев. У меня был браслет. Это был браслет свободы, и на нем было имя Лев Фурман. Почему мне достался браслет со львом, не знаю. Это случайность. Со временем я узнал, кто такой Лев и его жена Марина. Узнал их удивительную историю. Папа мой умер, когда мне было 7 лет. Я его плохо помню. У мамы была огромнейшая семья. Господь Бог им дал все. Они были умные, они были талантливые, они были интеллигентные. И все они остались в Бабьем Яру. Мужская часть, кроме моего дедушки, все погибли на фронте во время Второй мировой войны. Они жили втроем. Дедушка Марина и ее мама, которая работала воспитательницей в детском саду. Одноклассники постоянно обижали Марину из-за низкого роста, темных кудрявых волос и сложной еврейской фамилии – Гармиза Гарфинкель. После школы она не смогла получить высшее образование. В то время в Киеве для евреев доступ во многие вузы был закрыт. Когда она пришла подавать документы, в Киеве такой университет Карпенко-Карова. Он как бы театральный. Они ей сказали, у нас институт не Шалом Алейхема, а Карпенко-Карова. Она поняла, что в этой стране у нее никогда не будет свободы выбора. Когда Марине исполнилось 19 лет, семья подала документы на выезд в Израиль. С 1973 года, после ратификации Международного пакта о гражданских и политических правах, иммиграция в СССР уже не приравнивалась к антисоветской деятельности, но в самом обществе все еще воспринималась как предательство. Чиновники всячески усложняли людям жизнь, заставляли их пройти через все круги бюрократического ада и в большинстве случаев все равно отказывали. Вызывают тебя в АВИР, и товарищ начальник говорит: мы не хотим, чтобы вы уезжали в страшную страну Израиль. Там идет постоянная война, они вас будут угнетать, вы две беззащитные женщины и старик. И в благо вашей семьи мы не разрешаем вам уезжать, благодарите нас и до свидания. Все.
Через несколько дней после первого отказа умирает дедушка Марины, и они остаются с мамой вдвоем. Это было в ноябре. Было очень холодно. И когда копали могилу, то рабочие ругались матом, что вот эти жиды вечно умирают. Всегда, когда холодно, и земля замерзшая, и хоть бы уже всех их вместе похоронить в братской могиле. И в этот момент я решила, что я буду бороться. Я стала пытаться людей организовать, выходить там протестовать и требовать выезда и виз выездных. И где-то через пару месяцев меня остановили на улице, втолкнули в «Волгу» черную и отвезли в парк. И стали бить. Бить очень жестоко. Это было 2 офицера КГБ. В то же самое время, только в Ленинграде, свой 6-й по счету отказ получил Лев Фурман. Известный бунтарь-отказник, который регулярно устраивал акции протеста и вел подпольную деятельность. Были в Москве несколько самиздатовских еврейских журналов. Впоследствии все их редакторы сидели. И я, так сказать, тоже был один из распространителей этих журналов в Ленинграде. Меня посещало очень много людей из Штатов, из Канады, из Англии, из Франции. Были даже и Мексики. Были даже из Уругвая, я помню. Отказники становились изгоями в советском обществе. Как только они подавали документы, об этом сразу сообщалось по месту работы, и их просто увольняли. При этом безработных ждало уголовное преследование за тунеядство. Поэтому люди были вынуждены становиться кем угодно – дворниками, лифтерами, уборщицами, разнорабочими. Я кончил институт, Ленинградский институт авиаприборостроения. Меня забрали в армию. Я пришел с армии, сразу же подал на выезд. Все, я инженером работать не мог. Почти 13 лет я отработал кочегаром и на угле, и на газовом топливе. То есть по профессии я был в России кочегаром. Были вещи совсем страшные. Вы сейчас с улыбкой не говорите? Улыбка – это защитная реакция. Приходит участковый, говорит: ты не работаешь, идем со мной в полицейский участок, мы тебя будем судить. Я пришла в этот полицейский участок, они меня затолкали в комнату с пьяными мужиками, которым они сказали: вот, девочка вам молодая, делайте, что хотите. К моему великому счастью, среди этих людей был папа девочки, которая была у моей мамы, она была воспитательницей в детском саду, и она вылечила его дочку от заикания. И вот он решил меня защитить. Но, вы можете представить, зрелище было не из приятных. Физически они меня не изнасиловали, но морально это было страшно. Я думала, что это все, что я сломаюсь. Но я решила не ломаться, а переезжать в Тбилиси. В то время там было поспокойнее. КГБ не так зверствовало, да и работу найти было легче. В Тбилиси Марина впервые встречает таких же, как она, борцов, которые смогли добиться своего разрешения на выезд. Марину приглашают на встречу в честь отъезда одной еврейской пары. Там она встречает Льва Фурмана, человека, который изменит всю ее жизнь. Он приехал с ними прощаться. Жена этого Кальштейна, она хотела нас познакомить. Она посчитала, что мы оба ненормальные совершенно, помешанные на свободе еврейского народа. Ему было на тот момент 39 лет. План сработал. Мы встретились, и через неделю мы решили пожениться. Как так быстро? Что случилось? Он сказал, что он написал антисоветское письмо, и что когда он вернется в Ленинград, его арестуют. И он мне сказал так: между прочим, да, говорит, кстати, я ортодоксальный еврей, я соблюдаю кашрут, я абсолютно не имела понятия, что это такое, о чем он вообще говорит. И он говорит: я живу с отцом, у которого был недавно инфаркт, он за меня бороться не сможет, и мне нужна жена, выходи за меня замуж. Где-то в глубине души Марина всегда мечтала стать женой декабриста. Поэтому она соглашается, считая, что этот брак – часть идейной борьбы. Зачем тратить время на свидание, когда ты с первого дня знаешь о нем главное? Он ценит свободу больше собственной жизни. Уже через неделю Марина летит в Ленинград на собственную свадьбу. Лёва сказал, что денег на платье свадебное и фату мы тратить не будем, потому что мы борцы за свободу. И это глупости. И у него был такой оренбургский пуховый платок белый. И вот меня накрыли, потому что по еврейской традиции ты должна быть закрыта перед женихом. Это было одно из самых жарких дней. Это поженились мы в июле. Там, наверное, было градусов 40. Вот. И
Когда ты женщина, ты должен обходить жениха 7 раз. И я вот под этим платком, обливаясь потом, 7 раз его обходила и думала, бежать или не бежать. В итоге они побежали вместе в АВИР в очередной раз подавать документы на выезд. С этого момента они все делали вместе. Выходили на демонстрации, распространяли антисоветские журналы, писали письма на Запад. Одно из таких писем попало на радиостанцию BBC. При этом в семье уже ожидается пополнение. Беременность протекает сложно, и на 3-м месяце Марину кладут на сохранение. Был в Ленинграде такой КГБшник, как же его фамилия, я забыл. Марина напомнит его фамилию, я забыл его фамилию. Крутов была его фамилия, с такими очень прозрачными, никакого цвета глазами. Он пришел к Марине, она лежала на сохранении, и нагрянул с угрозами, что мы знаем, какое письмо ты написала и переслала по BBC, что если вы не прекратите, то мы не уверены, что ты родишь ребенка и что ты останешься сама жива. И стало очень-очень страшно. И хотелось пойти к маме и спрятаться, и забыть о борьбе, и стать лояльным советским гражданином. Но о борьбе забывать было нельзя. Уже было поздно. Просто представьте, какой безудержной была эта страсть к свободе, что она смогла заглушить главный человеческий инстинкт – инстинкт самосохранения. Уже через 6 месяцев эти угрозы превратились в реальность. Пришло время рожать. Ну, у нее уже немножко с сердцем были проблемы. Это как раз был такой кардиологический роддом. Вот, ну, привез туда ее рожать, и уже я потом узнал все, что случилось. Они мне дали огромную передозировку сердечного лекарства, ставили меня в комнате умирать. А потом один врач в итоге, который просто не смог этого делать, в общем, сказал мне, что я тебя, может быть, смогу вывести из этого, но ребенок умрет. Но если ты можешь попытаться как-то сейчас родить, то попробуй. Она выпрыгнула из меня, моя дочка. Вот. А его уволили из больницы. Мы его пытались все эти годы найти, но не нашли. Неужели даже это не вызвало желания остановиться и поберечь своего родного и близкого человека, только что родившегося? Это было очень тяжело. Мне очень часто казалось, что я убийца, что я страшный человек. Существует тонкая очень граница между человеком, который храбрый, который борец, и человеком, который просто фанатик. Где эта граница? Я не знаю, до сих пор я себя каждый раз спрашиваю. Я думаю, я эту границу много раз переходила. Когда на следующий день Марина выглянула в окно роддома, на стене напротив она увидела надпись «Маришка, ты мой герой». Они решили продолжить свою борьбу, несмотря ни на что. Когда в 1987-м в Вашингтоне на улице вышли 250 тысяч человек, в Ленинграде на Дворцовой площади стояли всего 3 отказников. И одна из них мирно спала в коляске. Мы получили опять отказ. Но к этому моменту уже, так сказать, началась перестройка. И мы решили пойти на демонстрацию не меньше, не больше с 9-месячным ребенком на Дворцовую площадь. К нашей акции присоединились евреи и неевреи, и мы все были плечом к плечу. Нас поддерживали сенаторы и конгрессмены. Демократы и республиканцы объединились, чтобы наложить санкции на Советский Союз, пока те не отпустят евреев. Речь шла не только о свободе евреев, речь шла о свободе для всех людей. На Марине плакат и на коляске плакат. На коляске там написано «Дедушка в отказе, там 10 лет, папа столько-то, мама столько-то, а я в отказе 9 месяцев. Отпустите нас в Израиль». Нас тут же скрутили, засунули в автобус и отвезли в опорный пункт милиции. И Леву в очередной раз на 2 недели посадили. Нас с ребенком продержали Алию отдельно, меня отдельно. Она в какой-то момент описывала документы следователя. Вот он ее назвал еврейским дьяволом, отказническим дьяволом. Всю мою жизнь я слышала рассказы про как я шла в демонстрацию с родителями, и как я в тюрьме, и как было тяжело. И я, конечно, это не помню, но я столько про это слушала, что я чувствую, как будто я это помню, как будто я почти могу это видеть. Они провели в милиции почти 5 часов. Льва отправили в камеру, а Марину с дочерью приговорили к штрафу
в 50 рублей, по 25 на каждую. По прошествии, сколько, 30 лет после этого, я могу сказать, что мы были сумасшедшие. Ну, наверное, вам Марина не рассказала, она была беременная к тому же времени. Она потеряла ребенка, мы бы сейчас имели бы уже мальчика где-то 30 с чем-то лет. Вот. Мне стало так плохо, что мне должны были сделать аборт. Добродушная такая сострадательная медсестра, она на меня посмотрела и сказала: жалко, был бы хороший мальчик. Вот, и эту фразу тоже я помню всю жизнь. Вот все эти жертвы, они стоили того, что вы сегодня имеете? Ну, тяжело сказать. Стоили, конечно, стоили. Не знаю. Я не могу ответить. Не знаю. Не буду отвечать на этот вопрос. Я не знаю. Я не знаю. Мы были фундаменталистами. Мы ничего не видели. Мы должны уехать, и все. Я вернулся из тюрьмы, из суточной тюрьмы где-то в первый день Хануки. А на последний день Хануки случилось ханукальное чудо. Мы получили разрешение. Очень невзрачный чиновник Авира прозаичным таким тоном сказал: фурманы, наше замечательное государство, доброе, хорошее, чуткое, дает вам право на выезд в государство Израиль. Тогда же разрешение на выезд получили десятки евреев, которые боролись за свое право уехать в Израиль. Но мне вот что интересно. Это решение стало причиной многолетней борьбы отказников или все-таки причина в общей демократизации страны во время перестройки? Я думаю, что это была комбинация всего. Я думаю, и, может быть, мне так легче жить, что план у Горбачева был такой: я начну выпускать отказников, чтобы показать, что мы меняемся, что мы становимся демократической страной. А это уже был потом как снежный ком. И это международное движение за советских евреев, Soviet Jewry Movement, заставило советскую власть и диктатуру начать меняться. Марин, если бы сейчас вы были в России, где уже нет КГБ, но много вопросов к режиму осталось, вы точно так же протестовали бы, требовали и боролись? Да, когда я смотрю новости, мне хочется на баррикады. Я смотрю на YouTube все эти оппозиционные каналы и все, и мне так: ребята, вы не то делаете. Вот почему отказники смогли победить? Потому что они готовы были отдать за это свою жизнь. Молодежь сегодня другая, она хорошая, она умная, она образованная. Но сегодня жизнь лучше, и терять ее тяжелее. 4 месяца ушло на то, чтобы собрать все документы, привезти маму Марины из Тбилиси, подготовить отца Льва к переезду. Их родители, которые пережили все ужасы войны и Холокоста, готовились впервые в своей жизни увидеть Израиль. Они приземлились в Тель-Авиве в День независимости, когда там шли массовые гуляния и гремел салют. Я стал плакать. Нас сразу же с самолета провели там в какой-то зал, уже куча друзей. Приехали друзья из других стран тоже нас там поприветствовать. Так это было здорово. Вот, то есть здорово было. Семья обосновалась в городе Раанана. Лев пошел работать в школу, преподавать иврит и иудаизм, а Марина устроилась в администрацию города и стала помогать тем, кого понимает лучше всего – евреям, приезжавшим из Советского Союза. Я собирала среди американских евреев пожертвования. То есть я моталась между Америкой и Израилем все время. Люди приезжали, ходили без ничего. Был у нас такой шофер Ашер. Я с ним ездила по всему городу 2 раза в неделю собирать мебель. Люди жертвовали мебель, чтобы могли квартиры как-то оборудовать приезжающим советским евреям. В Ленинграде она была женой известного отказника Льва Фурмана. В Израиле я уже стал мужем Марины Фурман. Спокойная жизнь длилась недолго. Через 2 года началась война в Персидском заливе, и 18 января первые ракеты «Скат» достигли Израиля. Мы сидели, была специальная комната, которая была полностью заклеена же, ожидали, что он пошлет ракеты с химией. Саддам Хусейн. Если нервно-паралитически, мы должны были уметь делать уколы, и мы этому учились. От горчичного газа мы были в противогазах, и на девочку надо было одевать. Ей тогда было сколько?
года 2 или 3 года специальный детский противогаз, с которого можно было даже пить воду. Мне противогаз тянул волосы, и нужно было сидеть часы с противогазом. И я была маленькая, я в то время говорила маме и папе: я могу снять. И они: нельзя снять. И я помню тоже, мы клали скотч на двери, там сидели очень много времени. Обстрелы длились 1,5 месяца. В феврале 92-го война закончилась, и жизнь начала постепенно возвращаться в прежнее русло. Марина продолжала помогать репатриантам из бывших союзных республик, часто ездила в Америку с публичными выступлениями, собирая деньги для благотворительных целей. В одно из выступлений у меня умерла мама. Я была в Америке, я была в Сан-Франциско, у нее был инсульт. И пока я развернулась и приехала, она уже умерла у меня. После всего, что она прошла ради меня, я даже не попрощалась с ней. И я сказала тогда, что всем организациям: все, я завязываю с этим, я не хочу больше. У меня было 2 маленьких детей, а уже Михаль тогда родилась. И они мне тогда сказали: давай переедь на 2 года, как посланник Израиля, поменяешь обстановку. Так семья оказалась в Филадельфии, и 2 года превратились в 2 десятилетия. Дети пошли учиться, Лев преподавал иврит и иудаизм уже в американской школе. Сама Марина продолжала помогать Израилю, только будучи в Америке. И вскоре получила предложение стать исполнительным директором Еврейского национального фонда. Этой благотворительной организации больше 100 лет. На собранные пожертвования они уже посадили 250 миллионов деревьев в Израиле, построили 1000 водохранилищ, парков, бомбоубежищ и специально оборудованные детские площадки. Много людей живут в Тель-Авиве и Иерусалиме, но очень важно, чтобы люди жили по всей стране. Однако часть Израиля находится посреди пустыни. Фонд собрал деньги, чтобы сделать эти места пригодными для жизни. Там не было больницы, чтобы родить, нужно было уезжать далеко. И Еврейский национальный фонд построил там клиники. Когда я думаю о израильских детях, которым мы построили закрытую площадку для игр в городе Сдорот, где на них постоянно в течение 7 лет падали ракеты. Серединой этой площадки должна быть карусель. И когда пришла израильская армия проверить, насколько это соответствует всем стандартам безопасности, они сказали: нет, карусель вы, ребята, ставить туда не можете, потому что занимает больше 15 секунд остановить карусель, спуститься с лошадки и добежать до бомбоубежища. Когда я думаю про этих детей, что это происходит сегодня, мне хочется плакать, мне хочется делать революцию. Марина снова с присущей ей страстностью принялась менять мир к лучшему. На этот раз ей не пришлось рисковать своей жизнью и жизнями своих близких. Она использовала ораторское мастерство и свое природное обаяние. Она очень хорошо выступает. Людей нужно завести. Особенно тяжело людей завести, когда нужно давать деньги. Ее профессия – это спикер. Казалось бы, мечты сбываются. Подрастают дети, вся семья в безопасности. Каждый занимается любимым делом. На этом можно было бы поставить точку. Вот он, хэппи-энд по всем законам жанра. Но, похоже, кто-то там наверху затеял с Мариной игру и постоянно испытывает ее на прочность. И как только она берет новую высоту, сразу приходят следующие испытания, пострашнее предыдущего. Я помню, я была в университете в Питтсбург, и я приехала домой. Она мне сказала, что у нее был рак, это была последняя стадия рака. И это просто было очень, конечно, тяжело. Лечение было долгим и мучительным. Марина пережила 3 операции, несколько курсов химиотерапии, прошла радиотерапию. Мне делали двойную мастектомию, реконструкцию. В общем, это была жуткая, совершенно 9-часовая операция, после которой нужно быть дома 6 недель. Я после 3 недель пошла на работу, потому что история не может ждать. Все время с ней была ее семья, которая к тому моменту начала увеличиваться. Старшая дочь Алия вышла замуж и родила сына. Я узнала, когда я была в середине химии, и когда мне казалось, что все, больше я не могу, дочка мне сказала, что она беременная. И это я оценила как мою награду. Она пришла, я его первый раз его поддержала и просто так плакала. И она говорила, что она не может поверить. И
потому что не только у нее внук, но у нее внук, который смотрится точно как она, не так похожа. За все, что ей нужно было бы пережить в жизни, ей получился такой приз. Ее жизнь обрела новый смысл. Марина стала проводить больше времени с родными, и она каждый день создавала новые приятные воспоминания, вытесняя из головы мысли о смерти. Она помнила, что свобода наступает тогда, когда отступает страх. Она прыгнула первый раз, когда у нее кончилась вторая химия. Она говорит, я могу химию отпраздновать только этим. Причем у нее не настолько страха не было вот прыгнуть оттуда. Где-то ты, по-моему, не помню сколько, 90 секунд. Ты летишь как бы без парашюта. Тебя вот так крутит. Она вас не приглашала с собой прыгнуть? Меня инструктор приглашал. Я говорю, нет, у меня давление, я уже старенький. Она готова на что угодно, неважно, насколько это сумасшествие. Она прыгает со мной с парашютом, она карабкается по отвесным скалам, она ездит со мной на концерты в Нью-Йорк. И каждый раз, когда я предлагаю ей что-то, она почти всегда готова на все эти авантюры. Сегодня Марина уже работает в полную силу, но теперь она еще и в полную силу отрывается. Предложила мне прыгнуть с парашютом, и первое время я не могла решиться. Я назвала это сумасшествием, на что Марина сказала, сумасшедшие те, кто не прыгают. Это должен попробовать каждый. Мои аргументы закончились в какой-то момент, и я согласилась. Я помню, как в самолете накатывал ужас. Это не страх, это ужас. Но самое ужасное было сделать первый шаг, шагнуть из самолета. Но когда я уже сделала этот шаг и оказалась в этом безграничном пространстве, вот в этот самый момент я ощутила невероятную свободу. Марина, я люблю вас. Для меня вот такая благополучная проза – это смерть. Жизнь должна быть интересной. Ты все время должен чувствовать, что ты живешь. Когда ты прыгаешь с самолета, ты делаешь вот этот шаг, и ты чувствуешь эту свободу 90 секунд этого прыжка, и ты понимаешь, что ты живешь, ты летишь. Тебе, может быть, 58 и 60 лет, но ты живешь на полную катушку, и жизнь продолжается. Сколько ее не дано, она того стоит.